Всем доброго времени суток, приветствую вас на своем канале. Сейчас у нас будет расклад будет на одну позицию. Ветер перемен. Какой ветер перемен неожиданно ворвется в вашу жизнь? Итак, давайте смотреть, кто вы. В вашем сердце живет любовь. У вас есть любовь. Да, есть у вас несколько мужчин. Вы не знаете, вы хотите определиться, у вас много есть поклонников. Вы сейчас находитесь в одиночестве. Возможно, был уход из каких-то отношений. Вы королева Пентаклей, женщина стабильная, самодостаточная, умная, серьезная. Но здесь разбили вам сердце, поэтому вы ушли, разрушили все ваши планы, мечты, надежды. Вы сейчас думаете о любви, о новых отношениях, но вы не хотите, чтобы эти отношения были по дьяволу. Вы стремитесь к свету, к успеху, счастью. Вам не нужны токсичные отношения, которые разбивают вам сердце, от которого у вас болит голова. Вы очень сильная, властная. Вы решительная, вы мудрая. Вы не позволите играть своими чувствами. Вы очень много сейчас находитесь в интернете, вы общаетесь. Вот такая ваша сигнификация. Итак, давайте смотреть, какие же перемены внезапно, неожиданно ворвутся в вашу жизнь. Итак, покажите, какие перемены внезапно, неожиданно ворвутся в вашу жизнь. Ну, внезапно ворвется в вашу жизнь. Какие-то вести вы получите. Придет какое-то сообщение. Мужчина признается вам в чувствах, в любви. Да, это будет очень быстро, внезапно. Мужчина из вашего прошлого, который ушел из ваших отношений, который думал о вас, который взвешивал. Сейчас он будет к вам проявляться. Он долгое время не выходил на связь с вами. Да, это император, мужчина, который считает себя императором, который, возможно, отношения были у вас закончены. Вам было тяжело, и ему тяжело, и вам было тяжело. Но сейчас он придет к вам с каким-то предложением. Может быть, восстановить отношения, может быть, а предложение будет очень серьезное, стабильное, которое приведет вас к счастью, к успеху, процветанию. Вы мечтали, вы думали, вы ждали, вы будете очень радоваться, вы будете чувствовать себя победителем. Вы победили всех врагов, которые мешали вам. Сейчас вы будете строить планы. У вас будут взаимные чувства, и вы будете воплощать эти планы в жизнь. С этим мужчиной вы приобретете стабильность, успех, любовь. Да, и он тоже с вами будет счастлив. Король Пентакли, который наконец-то прозрел, который осознал и понял для себя, что вы — это женщина, которая дана ему судьбой. Что без вас ему совершенно плохо. Что без вас он теряет все шансы.
что его к вам очень сильно тянет, и он вас любит. Вот такой у нас, такие перемены ожидают вас в ближайшее время. Чтобы расклады сбывались, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Желаю вам всего хорошего. До новых встреч. До свидания.